Доброго ранку всім, 17 листопада, у Всесвітній день студента. І пам'ятайте, вчитися ніколи не пізно. Як підтвердження тому університет третього віку чи третього покоління, як його ще називають, студенти там незвичайні і програма у них незвичайна. Та що там говорити, гадати, краще запитати, що та як з перших вуст. У нас сьогодні в гостях ректор університету третього віку Жанна Саврилова. Доброго ранку. Доброе утро. Пани Жану, давайте yeah. одразу пояснимо, что это за университет, так и какая его цель, мета. Университет ⁇ это социальная программа, создан он для людей пожилого возраста или для людей, которые достигли уже пенсионного возраста. Для них, как мы говорим, мы открыли 10 факультетов, самые востребованное, интересное, то, что им сейчас нужно на данный момент. И из десяти самые востребованные это, конечно, факультет информационных технологий и филологический английский. Это люди, которые всю жизнь трудились и у них не было времени изучать языки, не было возможности изучать компьютер. Мы им такую возможность сейчас дали и на данный момент у нас их четыре тысячи. Це не може не радувати. Якщо можна, звісно, зазвати 4 роки існування університету історією, але все одно, з чого починалася чия мета, хто до цього додумався, так би мовити. Е-е, ідея створення університету заключается в том, что в Европе эти университеты уже давным-давно есть, ещё з 1974 года. И на первом месте сейчас это Японія. У них 88 ВУЗов для людей пожилого возраста. Это очень радует. И, конечно, Украина занимает на сегодняшний день 11 место среди э, депрессии людей пожилого возраста. И Министерство труда и политики социальной не могли это не, на это не отреагировать. И в 2008 году они создали такой пилотный проект, который назвали Университет третьего возраста. Мы о нем узнали и решили этот проект воплотить в жизнь. У нас это получилось, и на сегодняшний день у нас аншлаги, и мы с удовольствием будем расширяться в следующем году, чтобы, ну, больше осчастливить и людей. А в каких возраста? сегодня областях е университет? Э, Чего, может быть, не университет, а филиал, я так разумею? Нет, это университеты. <корреское> uh -huh. Так как это пилотный проект, это uh -huh. все-таки университеты, и первый, кто открыл такой университет на Украине в 2008 году, это был э, город Ковель. Uh -huh. Мы были в 2009 году первой в столице, кто открыл этот университет. После нас открылись в Днепропетровске, в Запорожье, в Донецке, в Евпатории. Мы с ними общаемся, звоним друг другу, обмениваемся опытом, и это очень радует. Это действительно. Мне вас интересно знать, кого больше там, человеки или женщин, студентов или студенток, и чему? Я думаю, я огорчу вас, потому что на этот вопрос всегда один и тот же ответ, потому что женщин больше, мужчин у нас меньше, если брать в процент... с демографической точки зрения, или с точки зрения бажання, до познания, до самовдосконаления и уже в таком пухилому віці? Мне кажется все-таки, что мужчины у нас немножко ленивее нежели женщины, ну, так. немножко ленивее, хотя у нас те, которые есть, я не хочу их обидеть, их 40% у нас, и они посещают и факультет, мало будем конечно, это они посещают факультет бального танца, они посещают факультет компьютерной технологий и английский язык, и я вот, пользуясь случаем, хочу всех наших студентов поздравить с таким прекрасным международным праздником и пожелать им, крепкого, крепкого здоров'я, головне, щоб вони посещали заняття, не болели ніколи. І якщо говорити про факультети, які ще з них є і які користуються, ну, не те щоб популярністю, але до яких найбільша жага цих студентів пенсійного віку. У нас 10 факультетів: е правовий, здорового способу життя, прикладного мистецтва у нас є, літературно-художній, психология, бальные танцы, хоровой, компьютерный и, конечно, филологический у нас в этом году, английский и одна группа японского языка. Мы попробовали, у нас получилось. А как проходят занятия? Это обычные лекции, пары, как бы, можно у в у, у у тех университетах, к мы привыкли знать? Это выстроена нами структура, это действительно у них проходит как пара. Uh -huh. Если это прикладное искусство, то, конечно, это мастер-классы. Uh -huh. Если это такой факультет, как бального танца, то, конечно, это тоже своего рода мастер-класс. А все остальные факультеты, конечно, это лекции лекции, Но хочу вот э, похвастаться немножко своими студентами, потому что они на лекциях конспектируют то, чего не хватает сейчас молодым студентам. Все звыклые ноутбуки, компьютеры. На, да, а наши студенты, они пишут вручную, конспектируют, это им интересно, и каждый семестр они пишут на понравившуюся тему из тех лекций, которые они прослушали, они пишут реферат. И уже у нас мы скоро откроем музей своего университета. У нас таких рефератов очень много, которые ну, внимание заслуживают и хочется их тоже показать. А что що треба, чтобы вступить до вуза? Какие конкретные критерии або же вимоги? Критерий так таковых нет, ну, вернее, критерий есть. Человек, который достиг пенсионного возраста. Это угу. самая главная умова? Да, чтобы у него был пенсионный освещения uh -huh. и и все больше никаких документов мы в принципе при поступлении они заполняют анкету студента подают две фотографии которая идет им на студенческий билет одна а одна идет им на анкету студента у них есть действительно студенческие билеты и им это тоже приятно и радостно похвастаться дома Обычные студенты навчаются, ну, зазвичай, ну, 4 роки минимум, а так ей и 5, если медицина, то вообще там 7. Ваши сколько учатся, сколько длится курс? Вы знаете, Важаю. самый самый мой любимый вопрос, когда меня об этом спрашивают, и, и с гордостью хочу опять-таки за них похвастаться. Почему? Потому что компьютеры английский, да, они обучают год. Угу. И мы выпускаем, потому что желающих много и заходят Выпускаете другие. Выпускаете и какие-то документы надаете потом, да? Мы даем сертификат, сертификат, сертификат о том, что они прослушали эти дисциплины, а остальные факультеты они не хотят уходить, они перерегистрацию проходят с каждым годом и, и все факультеты. Да, проходят. и если они прослушали в этом году психологию, то, конечно, идут они потом на краеведение. Помимо занятий у нас очень большой досуг в университете, который мы даем. Наши студенты посетили в этом году и в Европе побывали. Они по Украине ездят, они ходят в театры, в кино, в музеи, пешие экскурсии мы им делаем. Досуг очень интересный. Есть у вас такие выпадки, когда после закончения университета людина пенсионного века шла на работу и ее брали как фахового специалиста? Нет, таких у нас нет. Почему? Потому что все-таки у нас сертификат мы даем как утешительный. Ага. Это социальная программа. Мы людей, как они сами же говорят, что университет их вернул к жизни. Не то что в в прямом смысле к жизни, а к интересу к жизни. И этот наш сертификат это утешительный сертификат. Это так, чтобы похвастаться перед родственниками, перед детьми, потому что очень многие внуки сейчас у наших студентов спрашивают: Бабушка, как у тебя в универе, а вот у меня в универе так. Это тоже приятно. Вот это наша цель, вот эта цель, наша, которую мы преследуем, и у нас это получается. Ну, це дійсно не може не радувати, что люди похилого віку идут на навчання с таким заохоченням. А щодо, ну, наприклад, університет безкоштовний. Да. Вступити Полностью до нього це безплат. безкоштовно, да, а є у вас якісь ну стипендії, скажімо, чи нагороди, чи грамоти, чи немає такого, тому що взагалі то стипендія дається студенту для того, щоб у нього був швидший розвиток, щоб він э, у російської мови стрімлєння, так щоб людина да. хотіла отримати за це гроші і навчалася ще краще. У вас так такого роду щось є? Є, звісно, тому що стимулювати да чоловіка всіх приєдна. И те, которые у нас лучшие рефераты, мы, естественно, вручаем им грамоту за лучшую работу и по возможности вручаем призы какие-то утешительные, интересные, смешные. Всегда у нас на сегодняшний день 216 преподавателей-волонтеров. Мы же открыли наш университет уже в пяти районах. И мы, так как мы расширились, 216 преподавателей-волонтеров. Мы им всегда вручаем подяки, тоже с нашими э, призами. Старосты у нас 174 старосты на сегодняшний день. Тоже вручаем им подяки и подарки. И те, которые у нас самые интересные, наши таланты, mm -hmm. университеты, зеркалы, мы их обязательно тоже поощряем в виде грамоты. І теж яким-то подарком. До речі, що кажуть ваші колеги, які перебувають з студентами безпосередньо на заняттях? Що такого цікавого, чого немає у молодого студента, але воно вже є у пенсійного віку студента? В чомусь є така особливість разюча. Тому що завдання головне це навчання, освіта, так, здобуття. Але для когось це для того, щоб далі піти стежиною професійною, щоб взяли на роботу, а для когось це для би мовити для душі. Большую и для души у них я хотела бы, и опять-таки повторю, что те люди, которые всю жизнь, а жизнь у них была нелегкая, послевоенная, угу. да, не было у них возможности даже прочесть те же книги угу. или узнать историю Киева и Украины, понимаете, и вот сейчас они пытаются это все-таки узнать, услышать, и что мне нравится, ой... И что мне больше всего нравится, что и хотелось бы мне пожелать нашим молодым студентам, пользуйтесь больше библиотеками. Не, не всегда хорошо это компьютер. Вот наши студенты ходят в библиотеки и пишут рефераты, и пишут э, разные задания, которые задают нам. Тот материал, который сохранился в архивах библиотек, в интернете не всегда найдешь. И опять-таки это поиск знаний. Добрый. Паня какие ваши ближайшие планы на будущее? Что планируете делать? Как заохочевать? У нас цели есть и планы есть. План, когда звонят к нам много в день звонков с просьбой поступить к нам, и мы видим, что на сегодняшний день мы их не можем взять, угу. мы поставили себе план, чтобы на следующий год мы расширились и еще как минимум до 2000 студентов мы могли осчастливить. Бажаю вам удачі в цій, в цій справі. Такі Спасибо потрібні большое. для нас, для наших Спасибо. людей похилого віку. Час спливає швидко. наостанок побажання телеглядачам зранку. Уважаємі зрители ті, які мене зараз смотрят і слушають, я, звісно, більше обращаюся до тих, які зараз вийшли на пенсію. Вот только-только вышли на пенсию. Не отчаивайтесь. Помните, такой хороший мультфильм был ⁇ Простоквашина ⁇ когда Печкин сказал ⁇ Жизнь только начинается ⁇ А почему? чому? А потому тому, що на пенсію, так от у вас только життя починається. Я вам желаю щастя, здоров'я і пусть всім нічте ваше збивається. Дякуємо за такі щирі побажання. В цей большое. ранок вам, шановні телеглядачі. Я нагадаю, що сьогодні у студії рано вранці була Жанна Саврилова, ректор університету третього віку. Від себе особисто від редакції програми рано вранці я вітаю студентів всякого віку, всякого покоління. Бажаю вам щастя, наснаги, успіхів та перемог. І пам'ятайте, в ⁇ Учиться никогда не поздно ⁇